обычно и делать. Мы находимся в нашем розничном магазине. И хотелось бы сегодня рассказать, сделать обзорчик, рассказать про печь-камин Визия компании ТМФ. Там компания ТМФ находится в Новосибирске. Печь именно каминного типа, мощность у нее довольно-таки скромная, до 130 кубических метров воздуха она в принципе прогревает по паспорту. Это, в принципе, достаточно скромные показатели при таких габаритах. Ну, печь больше не про отопление, а больше про красоту, дизайн и красоту огня. На этой печи очень красивое горение за счет того, что регулировка подачи кислорода осуществляется очень тонко через жиглеры. И вот также оно распределяется вручную, можно подавать кислород только вниз, только вверх, также играть вверх-вниз процентными соотношениями. Выход дымохода печи универсальный, вверх также можно подключить и назад. Имеется огромное стекло, полукруглое, с самоочисткой, с подачей кислорода также на стекло, чтобы оно не коптилось. Печка также внутри обложена вермикулитовыми плитами. Кислород подается в камеру сгорания через нижние технические отверстия. Верхний пламя-отбойник, он также является пламя-отбойником первичным, также и подает кислород. Поэтому по этой части кислород заходит сюда. Тут также есть технические отверстия, которые подают кислород сверху в камеру сгорания. Чуть повыше присутствует еще один отбойник пламени, чтобы пламя сразу не уходило после него в коллектор трубы. Жиглер находится внизу. Первый жиглер отвечает за подачу кислорода вниз, второй жиглер отвечает за подачу кислорода вверх. В печи нет зольного ящика. Для того, чтобы добиться именно такого красивого горения, то есть зольного ящика в принципе быть и не должно, он будет только мешаться. Этого тут нет, залу придется выгребать. Не очень удобно, но ее в принципе не так уж часто, не так уж много ее остается, то есть совочка прямо из топочки берется. Сама дверка тоже герметичная, проложен шнур, запорный механизм очень удачный. Дверка, ручка находится далеко от двери, то есть не должна греться, и, соответственно, обожжется, если даже нагреется стекло ручка, то есть стекло или дверь будет достаточно проблематично. Рассмотрим чуть-чуть поближе печечку. Огромная дверка, полукруглое стекло, по контуру проложен для герметичности шнур, внутри проложены вермикулитовые плиты. Кстати, плиты они идут в комплекте с печкой, но поставляются в коробочке, то есть они не собраны, собирать надо будет самим. В последнее время у нас имеется такая тенденция, что клиенты потом звонят и спрашивают, а как это все собирается. По какой-то причине в паспорте изделия то ли перестали, то ли не было, уже не помню, информации, как, куда, что надо подоткнуть, чтобы это все собрать. В конце попробуем поставить в ролик нарезочку, как, что, куда, чтобы это все собирается. Тут ничего сложного нет, все легко и просто, за буквально 2-3 минуты собирается. Кислород подается вот через эти технические отверстия, это снизу, и через эти вот технические отверстия сверху. Сам воздух поступает вот по этой части, как сюда, так и сюда. То есть это является и первичным пламя-отбойником, также и подает кислород. После него идет сверху еще один отбойник пламени, чтобы дымовые газы, чтобы уходили медленно и по максимуму оставляли тепло внутри печи, а не грели дымоход. Сами жиглеры подачи кислорода выглядят таким образом. Вперед-назад. Топка достаточно вместительная, большая, удобная. Выход дымохода диаметром 150. То есть вот он сразу второй, вот он отбойник пламени, который я снизу показывал. Также дымоход перекручивается, то есть тут вот эта часть снимается, тут болтовые соединения снимаются, и эту часть можно перекрутить назад и сделать дымоход вот сюда. Можно перекрутиться и сделать дымоход сзади.
Также у печи есть модификация Визьера 360. Она отличается тем, что вот эта часть, она крутится вокруг своей оси. У нас сейчас на выставке простая Визьера. При необходимости также мы продаем и 360. На нашем сайте можно будет просмотреть цены и на обычную Визьеру, и на Визьеру 360 и приобрести при необходимости и комплект дымохода, и термоизоляции. Все на нашем сайте можно посмотреть. Производим, значит, сборочку. Приходит вот такой вот коробочки. В коробочке лежат вот плиты вермикулитовые. То есть сейчас заложили нижний пламя-отбойник, верхний пламя-отбойник. Начнем установку с них. Положили их в топку. Сначала вермикулитовые поднимаем. И обязательно откручиваем вот этот патрубок. Он стоит вот так вот туда. Всего открутили, сняли, чтобы он не мешался. Так, начинаем. Установили сначала верхний. Так, нижний поставили. Опа. Нижний рассекатель. Дальше укладываем вермикулитовые плиты. Маленькие, задние. Нижние. Сборка плит завершена. Верхний патрубок одеваем кверху. Ну, на этом по сборке все.